что на юге Кыргызстана, недалеко от места обитания снежного барса, замешан браконьер. Нужно срочно выходить на помощь к барсу. Как браконьер? Ведь снежный барс, или как его называют, Эльбирс, внесен в Красную книгу многих стран. А кто такой браконьер? Браконьер – это человек, который занимается незаконной добычей животных, охота на которых запрещена. Тем самым браконьер наносит ущерб государству, природе и конкретному виду животных, подвергая его опасности полного вымирания. Нужно поспешить, надо что-то делать. Давайте организуем спасательную группу по спасению снежного барса. Точно, на спасательную операцию пойдут Аминат спасатель и Адильбай следопыт. Потому что основная миссия Аминат – это спасать природу, а Адильбай следопыт поможет тебе. Спасем снежного барса! Ты положил все, что нам нужно будет для спасательной миссии? Да, я все положил. Ну давай обратимся к кораблю Виктории и нашей команде. Вдруг мы что-то забыли. Здравствуй, Виктория. Можешь нам помочь проверить, все ли мы взяли для спасательной миссии? Ребят, не забывайте, снежный барс обитает на суровых снежных вершинах на высоте от 1200 до 6000 метров над уровнем моря. Поэтому для похода в горы на спасательную операцию вам необходимо правильно подобрать одежду. Помните, что одежда не должна давать вашему телу охлаждаться, так как вы можете получить обморожение. Она также не должна вас сильно греть. Если вы будете чрезмерно потеть, ветра могут вас просквозить. Поэтому проверьте, взяли ли вы такие вещи, как белье для терморегуляции, кофта наверх и штаны, тонкий и толстый флисовый свитер, куртка с капюшоном, куртка и штаны для защиты от ветра, удобная непромокаемая обувь и рюкзак объемом до 60 литров. Ребята, не забудьте еще взять с собой налобный фонарик с запасными батарейками. И аптечку тоже, вдруг вам станет плохо. Ребята, не забудьте взять с собой крем от воздействия холодных температур. Наверняка ему пригодится. Спасибо, ребята. Теперь мы точно все взяли. Ну что ж, теперь мы можем отправиться в путь. Туда ли мы попали? Да, мы попали туда, где капитан Эден в последний раз обнаружил браконьера. Нам туда. Что это? Сейчас узнаем. То, что вы нашли, это фотоловушка. Она не несет никакого вреда. Фотоловушка, или как ее иногда называют, лесная камера. Это разновидность фотоаппарата, предназначенная для съемки без участия человека. Это происходит благодаря тому, что такой фотоаппарат запускается автоматически от датчика движения. Какая полезная информация? Да, ну пойдем дальше. Аминат, Адильбай, как проходит спасательная операция? Капитан Эрден, мы пока что не нашли браконьера. Но смотри, тут следы снежного барса. Капитан Эрден, мы вам перезвоним. Смотри, это следы снежного барса. Как ты узнал, что именно эти следы снежного барса? Потому что тут на снегу выделяются когти снежного барса. Ведь они у него очень острые, изогнутые и втяжные. Исходя из этого, я узнал, что это следы снежного барса. Значит, снежный барс где-то рядом. Ну что ж, пошли. Смотри, тут следы человека. Значит, и браконьер где-то рядом. Да, нам нужно поторопиться. Стой, не стреляй! Кто вы? Откуда вы? Мы команда спасателей. Не убивай снежного барса. Разве ты не хочешь сохранить природу для человечества? Подумай, что
Что произойдет, если барс станет немного меньше? Снежные барсы – это бесстрашные охотники, которые очень нужны природе. Барсы являются хищниками, а хищники очень важны для поддержания гармонии в природе. Хищники питаются травоядными животными, в первую очередь слабыми, больными и старыми животными. Уничтожая больных животных, снежный барс оздоровляет пастбища, где пасутся домашние овцы. Если барс исчезнет, то будет разрушена вся экологическая система, потому что резко возрастает численность горных козлов, архаров и других травоядных животных. И тогда растительность горной местности уменьшится в разы. Конечно же, твоя